Так, вот следующая часть уже, и это Какаду Гологлазый Какаду. Короче, вот такая вот прикольная пташечка. На самом деле она реально белая, с желтизной, а камера передает, как будто бы это синяя какая-то, мне кажется. Ну, если хорошо, то хорошо. Пестрая Розелла называется так. Это наша... Пстренькая Розелочка, так сейчас. Вот она наша Розелочка, так нет, это игрушка. А там за ней Розелла вон Розелла. И вот Розелла. Где-то тут была. Вот она, да. да, да. И давайте перейдем к следующему попугачку. Это... А тут уже названия нет, но он такой прикольненький, беленький. Поэтому мы переходим уже к другим животным. Это голубки. Ну, я попытаюсь включить вспышку. Я думаю, у меня это не получится, но будем надеяться, что получится. Это такие красивые белые. Вспышку у меня не получилось включить, но давайте перейдем уже там, кто остался, к тем перейдем. И сейчас я сниму всех попугаев вот таким вот образом. Вот и круг готов. Я пошла обследовать все дальше. Вот здесь есть такая вот фигурка коровки. И мы пошли дальше. Кривое зеркало. Снова кривое зеркало. Я пришла еще раз к этому крыльчаге и попрощаться. Пока, пупсик. Пока, пока. Пока сейчас, Пока. Пока, пока ушосичек. Пока. Смотрите, какой Такую э, -э, э, ты. Ну ладно, все, я пошла. Поздравляю. Это попрощаться со всеми. Короче, пока, черепахи. Так, кто у нас тут? А, да, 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 да. Смотрите, это у нас те самые морские свинки, за которыми я говорю. О, боже мой. Смотрите, какие они пупчики. Нати морковку. Нати морковку они набрасываются на морковку. Нет, они друг на друга набрасываются. Вот это такая безубиненькая. Вот ну, мы ее сейчас освоим. Сладила. Вот она. Все, всем пока. Нет, вам еще не пока. Все, выходим. Выходим. Просто выходим. М -м -м. И выходим. Тадан-тадан-тадан. Та та и это последняя вещь в последней части. Потому что скоро мне из этого уютного городка. Кстати, уезжать уже. Я, наверное, покажу, как я буду садиться в поезд. Хотя нет, не буду показывать, потому что не поверите, поезд стоит на станции на одну минуту. И я это не покажу, но как я сяду, я обязательно сниму. Но сейчас я еще пока не уезжаю. Это вот такая вот ужасная бабка. Венчик такой. Это типа банька, да? Вот, короче, такой маленький домик для меня. Ну нет, не совсем для меня. Он для ну, даже более высоких, чем я. Есть такие бывают. Так, вот. Так вот, тут такие вот лавочки, вернее, скамеечки. Лавочки, скамеечки. Так. Вот она эта, банька, типа того, что-то. Ай, блин. Избушка на курих Да, да, да. Ну, что-то она не на курих ножках, а обычная избушка. Ну, вот это вот символ моего канала. Смотрите, сова, символ моего канала. Она, конечно же, из пластика, но... Сейчас я сфоткаюсь тут. Все, я уже вышла из этого зоопарка. Это зоопарк города Зеленогорска. И вот это вот такая вот, не пойму кто это, но она с точками, это видимо, это самка леопарда. И сейчас я тут буду. Юху! Это, короче, такая прикольная фигурка. И все. И всем пока. Цен была Софи Лей. И всем бай Но... Но... Я сниму еще одно видео сегодня, по-моему. А может и два, а может и три. Но это не точно. Так что...